Знову в ефірі програма Наше здоров'я я Андрій Гардашніков. Я вас вітаю. Сьогодні в програмі Міжнародний день боротьби з онкозахворюваннями. Фахівці Кіровоградського обласного онкодиспансеру знову попереджають. Рак прямої та товстої кишки це небезпечне захворювання, яке є актуальним для всього світу. Скажімо, в США це є другий за поширеністю онкологічний діагноз. Але нас, звісно, більше цікавить ситуація в Україні та в конкретно взятому нашому регіоні. Відділення онкопрактології в нашій області з'явилось 25 років тому, саме через відчутне зростання кількості раків даної локалізації у населення і необхідності вивести допомогу їм на більш якісний рівень. Статистика в цій темі не втішна. Якщо в недалекому минулому з діагнозом рак прямої та тостої кишки до онкодиспансеру звертались 230-240 хворих на рік, то тепер біля 500 за той же період. За эти годы количество операций у нас также значительно увеличилось. Если в те годы делали на прямой кишке до 20 операций радикальных, радикальные операции ⁇ это те, те операции, после которых больные считаются здоровыми, на толстом кишечнике делалось до 30-40 операций, то сегодня на толстом кишечнике радикальных операций только у нас в отделении производится до 130. На прямой кишке... До 120, в ну, різні різних по-різному. Операції з онкопрактології є надзвичайно складними тривалими за часом і вимагають не просто вищої кваліфікації, а віртуозності лікарів. Ми сьогодні робимо дуже багато великих операцій, це більше п'ятидесяти процентів. Любов ми так сказати, состояния любові дають можливість нам что що ми можемо зробити цю операцію. практически, практически в вышестоящие институты мы больных с нашего отделения не направляем. Таких случаев бывает за год. Один, два. И то больные едут только тогда, когда в Киеве есть родственники. В других случаях не хотят. Даже наоборот, в другой раз возвращаются из Киева, приезжают и говорят, что делайте операции, делайте операцию у вас. Вот. Поэтому, я думаю, Іменно яким і определяється урівнять наших врачей і наших кадрів. Заслужений лікар України Олексій Чалий впевнений, що наразі найсерйозніша проблема це слабкий рівень ранньої діагностики таких хворих, особливо в районних лікарнях. Хоча, якщо пацієнт вже розпочинає лікування, проходить всі його важкі етапи операції, хімію та променеву терапію, результат, напевне, буде. є виживаємість цих больних? скажем, пятилетняя после нашего лечения, так она э, довольно высокая, скажем, при первой стадии, при второй, при первой стадии она доходит до 98%. Вот если больного прооперировать в первой стадии, то 98% больных практически здоровые. практически здоровые живут, здравствуют, так сказать, радуются жизни. Вторая стадия, здесь показатель немного хуже. Он доходит до 75 Эти показатели, они находятся на уровне других клиник, других областей. Вот это тоже хороший показатель. А вот уже при третьей стадии пятилетняя выживаемость намного хуже. Увага! До сих рак просто на фоне біж простих захворювань, геморроя тощо, и дуже важливо зарідтуватися вчасно в ознаках саме онко симптомів. Виділення які-то патологічні ну скажем, появление крови, слизи это уже является звоночком, что вы должны обратиться к врачу. Если вы заметили, что у вас появились какие-то боли в, живой, в брюшной полости, какой-то неопределенного какого-то характера, это также может входить в комплекс симптомов, характерных для рака прямой кишки и толстого кишечника. Ухудшился аппетит вы начали худеть. Хотя, скажем так, для рака толстого кишечника как раз похудание не является одним из симптомов, потому что человек может нормально абсолютно выглядеть, вот, а процесс уже где-то в организме есть. Вот, скажем, для толстого кишечника, для правой половины характерна анемия. И другой раз человек замечает, что он бледный, а считает, что это какое-то другое заболевание. Это связано с пищей, с, скажем, с приемом пищи или с образом жизни. И не обращаются к врачам. А это один из основных симптомов для правой половины кишечника. Вот. И еще раз повторяю, если вы замечаете какие-то симптомы, о которых я сказал, не списывайте, пожалуйста, на геморрой, на трещину. Потому что люди, как правило, связывают это с такими, скажем, болезнями, которые поддаются э, более, скажем, простому лечению и не обращаются. В результате получается, что на фоне этих симптомов развивается рак, и человек потом приходит в поздней стадии. Гінекологічне відділення диспансеру за рік. Тут проходить лікування майже півтори тисячі жінок і здійснюється біля тисячі оперативних втручань. Хоча онкогінекологія не займає перших позицій за кількістю хворих в порівнянні з іншими темами, але вона часто вражає жінок саме працездатного віку. Перевантажені роботою вони, як правило, не проходять регулярних обстежень у лікаря, і нерідко ця безпечність призводить до дуже сумних наслідків. У нас слава Богу, є. І в центральних районних лікарнях, і в жіночих консультаціях в містах все необхідне для того, щоб можна було обстежитися і виявити хворобу не в стадії раку, а набагато раніше, у вигляді запалення чи у вигляді предракового захворювання. Єдине, що потрібно знати жінкам, що не потрібно боятися лікарів, потрібно приходити до лікарів хоча б раз у два роки і пройти мінімальне обстеження для того, щоб виявити передпухлинну патологію. Ми на це звертаємо увагу, тому що якщо років 20 назад онкогінікалічні захворювання, злоякісні, траплялися у жінок літнього віку, похилого віку, то тепер вже маємо з 20 років подібні захворювання. І особливо це стосується патологій шийки матки, яєчники. Саме дисципліна жінки в питаннях регулярного контролю власного здоров'я це, мабуть, головне, що може убезпечити її від страшних хвороб. В консультації є можливість взяти маски, взяти біопсію і провести всі необхідні обстеження. Звертаю увагу на таку хворобу, як рак яєчників. Цю хворобу також можна запідозрити і діагностувати на вторинному рівні надання медичної допомоги. Для цього необхідно просто зробити вагінальне дослідження, провести УЗІ, здати онкомаркер, який тепер у нас в місті, є лабораторія, які займаються дослідженням цих маркерів. І вже з готовими результатами можна потім йти на консультацію вонкодиспансер. Для жінок більш дорослого віку теж є свої важливі рекомендації. Жінки в цьому плані повинні знати одне: що якщо вже в період мінопаузи появляються якісь виділення, вони обов'язково повинні звертатися до лікаря за обстеженням, за медичною допомогою і не чекати. Якщо ці прості рекомендації будуть виконуватися, то в принципі ми зможемо дійсно добитися того, щоб Знизити рівень онкологічної захворюваності, тому що всі хвороби будуть лікуватися набагато раніше. А якщо ці хворо і будуть поступати до нас, то ми зможемо їм надати таку допомогу, яка дасть можливість їх повністю вилікувати. Тобто вилікувати у 100% випадків. Відділення онкогінекології проводить два види лікування: оперативне, тобто виділення добро та злоякісних пухлин, та медикаментозне курс хіміотерапії. До речі, в операціях активно задіяно нові прогресивні методи, наприклад, з використанням радіохвильового обладнання. Наш диспансер, взагалі, постійно розвивається. Адміністрація диспансеру старається любим чином стимулювати молодих спеціалістів. А в нас Середній вік дуже молодий, 30 років диспансері. тобто лікарі всі молоді. Ми стараємося створити всі умови для того, щоб вони могли проходити навчання за межами нашого закладу, тобто на базі Національного інституту рака, відвідувати конференції, в тому числі і міжнародного рівня, це дуже часто в нас буває, і застосовувати в себе нові методики лікування. Розмова про жіночі здоров'я була б неповною без теми онкомамології. На жаль, картина тут така ж саме безрадісна, як і з гінекологією. Відсоток онкозахворювань молочних залоз залишається значним. К сожалению, несмотря на то, що рак молочної желези це візуальна так називає форма опухолі, одна трість жінок в Кіровоградській області звертається в запущені стадії. Тобто із 400... Практически больше ста человек обратились в запущенной стадии. Это третья-четвертая стадия, когда успехи медицинской помощи минимальны, а больным четвертой стадии вообще мы можем оказать только паллиативную помощь, то есть вылечить их практически невозможно. Хотя сценарий может быть и совсем иншим, оптимистичным. На сегодняшнем развитии медицины возможно проведение операций, которые позволяют сохранить молочную железу, проведение специальных методов лечения лучевой химиотерапии, которые позволяют женщине быть здоровой и в последующем обращаться только на профилактические осмотры. Есть женщины, которые после операции живут и 10 и 15 лет и больше лет. И эти женщины сегодня помогают женщинам, которые, только обратились за медицинской помощью, они волонтеры, они являются примером для тех, кто только уста, э, столкнулся с этой проблемой и которым некому помочь и рассказать, что их ждет дальше. Володіти элементарными приемами самообстежения молочных залов треба в принципе каждой женщине. Их кто еще не знает, нагадаем про них снова. Самообследование молочных желез проводится у нас женщинами нерегулярно, некачественно вот, обучение их этим обследованием не проводится. Мы пытались Організувати школы школи здорової вот, куда приглашали женщин на тренінги на обучение правильному самообследованию молочних желез. Но, к сожалению, нас мало услышала жінки. Почнемо лікбез з простого питання: як часто потрібно проводити самоконтроль стану грудей? Самообследование молочних желез должно проводитися женщинами від 16 лет і всю оставшуюся життя. Раз в месяц женщины, которые являются детородного возраста, они проводят на 7-11 день менструального цикла, то есть 2-3 дня чистых после полного окончания месячных. Женщины в менопаузе проводят обследование раз в месяц. В идеале, конечно, хотелось бы, чтобы у женщин был календарь, где они отмечали день, когда они обследуются, и свои ощущения, и свои заключения при выявлении каких-либо... Ізмінені в молочних железах необхідно сразу звернутися к врачу. Навколо хіміотерапії існує дуже багато стереотипів, і це насправді лякає наш народ. А насправді хіміотерапія це метод, який найбільш швидко розвивається з методів лікування раку. Наталія Іванівна Резунік завідує хіміотерапевтичним відділенням Кіровоградського обласного онкодиспансеру вже 16 років. І про можливості лікування саме методом хіміотерапії може розповідати годинами. Рак жаль, це не локальна болість. Это болезнь всего организма, и нам нужно воздействовать на все стороны, на гормональный статус человека, на, на его уровень различных э, обмена веществ, костной ткани, ну, очень много тонкостей. И химиотерапия является одним из компонентов этого медикаментозного лечения. Она непосредственно влияет на опухолевые клетки, уничтожая их. Ілі прикращає їх рост. Якщо в недалекому минулому хіміотерапія застосовувалась при одному-двох видах раку, то тепер навпаки це є необхідна процедура майже при всіх онкопатологіях. Звичайно, з часом фантастично змінився і рівень таких медикаментозних курсів. Весь зі шар участвують і нові препарати, нові крайне интенсивные, к сожалению, которые являются дорогими, но на генетическом, так сказать, модулировании и так далее это очень сложно, очень дорого, но пытаются повлиять на генетический аппарат клетки для того, чтобы уничтожить только ее, а по ходу дела не уничтожить весь организм. Вот, поэтому у онкологов сейчас очень много методов воздействия на опухоль. Обычно курс химиотерапии, предбачая и систему захисту организму пациента от потужной дії таких препаратов, та побичного их впливу на резни органы. Одновременно обязательно больной получает защиту. Масса препаратов, которые предохраняют повреждение здоровых органов, химиопрепараты. Так что это целая комплексная наука. Больные обычно хорошо переносят, с хорошими эффектами. Плюс химиотерапия может при некоторых 6-7 видов опухолей, только химиотерапия дает полное излечение. Багато кого лякает возможность ускладнений, какие, как як и при будь-якому лекувании, возможны также и в химиотерапии. Насколько часто встречаются осложнения? Насколько мы можем с ними справиться, с этими осложнениями? Ну, осложнения встречаются, ну в двух 3 процентах случаев в среднем, так, вот. Но эти осложнения давным-давно изучены, описаны и расписаны методы их коррекции. Для коррекции специально изобретаются препараты, которые поднимают лейкоциты, поднимают э, гемоглобин у человека, защищают печень, снимают интоксикацию. Это весь комплекс больной обязательно получает. Он не просто получает химиотерапию. Без терапии сопровождения медикаментозное химиотерапевтическое лечение не проводится. Як досвеченный онколог Наталья Резуник не могла обійти і таку кричущую тему, как жахливі наследки с проб хворих хворых народными методами. У меня есть несколько случаев, когда больные умирали от болеголова и чистотела. Только от них, от соков этих препаратов они применяли в огромной дозе. И при, на вскрытии, ну извините за прямоту, э, рака не было, а больной погиб от осложнений токсических препаратов. Кстати, болеголов, может быть не все знают, что Сократ умер от э, яда цикуты, а болеголов является одним из видов цикуты. То есть это явные яды вот, печень акулы, катраны, хрящи акулы – это все пройденный этап. Подобные факты действительно шокуют. В медицине черевной палочки не и людям эту простую истину следует пометать. Покололи белок яйца внутримышечно, вымерли эти больные. А родственникам стыдно сказать кому-либо о том, что они потеряли время и больной умер, не получая операцию, лучи или химиотерапию. Вот. Затем АСД, э, керосин авиационный, спирт с постным маслом. Надеюсь, что вот эти вот бабки или э, целители, что это просто заблуждающиеся люди, а не мошенники. Они, самое главное, они воруют даже не деньги, они воруют у вас время, у больных время, и которое теряется, а 6 месяцев для больного раком – это э, э, катастрофа. Онкозахворювання є і ще тривалий час залишиться однією з найстрашніших загроз сучасності. Тож Міжнародний день боротьби з ними це справді той період, коли людям треба максимально усвідомити важливість і онкологічних проблем, як таких, і їх розумної системної профілактики. День боротьби з онкологічними заболіваннями це не тільки онкологічний диспансер. Якби це було так, то вроді би проблем би не було. Проблема совершенно вдругому. Проблема в том, как рано мы выявляем злокачественное образование. Ну, скажем, вот рак шейки матки. Мы об этом говорим десятилетиями, что рак шейки матки практически излечимая форма рака. Вот, если, в случае, если этот, эта больная выявлена своевременно. И что мы имеем? Мы за 10 лет, за последние 10 лет... Незначительное увеличение имеем по раннему выявлению рака и по улучшению лечения. А от, чего, от кого это зависит? Это зависит от населения, от, знаете, от медицинского понимания населением этой программы. Не, не, не только социального, а именно медицинской грамотности населения. Факторы курения. Ведь э, сегодня курят везде, женщины курят, девчата курят и так далее, и так далее. Сколько раз мы говорили о том, что это фактор самый, что не есть отрицательный для того, чтобы заболеть раком. Ничего не меняется. Меняется, правда, в худшую сторону. Это правда. Фактор курения по зарубежным авторам в возникновении рака различных локализации. И рак желудка, и рак легких, и рак молочной железы имеет 60% влияния. 60%. Вот что значит оставить В стороні этот фактор і получить результат. Важливо це, звісно, важливо. Поки ж наш досить безпечний до власного здоров'я народ поступово підвищує свою медичну грамотність, онкологічний диспансер усього за рік досяг досить непоганого прогресу і структурного, і якісного. Дійсно, за цей рік пройшли значительні змінення. Ми отримали нову апаратуру, відкрили все відкрили вторую очередь онкологічного диспансера. что позволило нам сегодня заниматься и вопросами диагностики радионеклидными фармпрепаратами, и лечения распространенного рака. Вот, получили и открыли, вернее, маммологическое отделение, урологическое отделение. Это все те отделения, которые сегодня занимаются вопросами отдельных локализаций, лечения отдельных локализаций рака. И это очень существенно. Сегодня мы имеем эту возможность диагностировать метастазы в кости. Другими словами, есть очень большой объем выполненных работ, которые работ и усовершенствование методик, вот, которые позволят более качественно лечить эту очень тяжелую патологию. Нетрадиционные методы лечения хвороб стали уже нашей обычной темой. Продовжуємо розмову про остеопатію зараз. Вже в ракурсі дитячого здоров'я кажуть маленькі діти, маленькі проблеми. Саме час зайнятися їх вирішенням. Проблеми плоскостопості, клешоногості та есобразного скаліозу багато хто з нас відносить до не зовсім серйозних захворювань, з якими можна жити, і виправляти у фахівців їх нібито зовсім не обов'язково. Між тим, якщо ви помічаєте такі проблеми у своїх дітей, не поспішайте з подібними висновками. Можливо, такі діагнози в суттєвій мірі завадять їх майбутній кар'єрі, іміджу або здоров'ю в цілому. З першого шага, як ми ступили на землю. Как наши ножки пошли по этой земле, с этого начала у нас начинается и либо удачный путь, либо неудачный путь. И задача медиков и всех остальных товарищей помочь нашим детям, чтобы дети наши пошли достаточно успешно в нашей жизни. Будь то родовая травма, будь то, может быть, определенное недоразвитие суставов опять-таки сказывается на опорно-двигательном аппарате. Некоторые мышцы ленятся, а некоторые мышцы перегружены. И поэтому получается определенная проблема. У китайцев по востоку считается, что ступни ⁇ это корни, колени ⁇ это наша сила. Не зря есть поговорка до седьмого колена. Таз у китайцев считается фундаментом. фундаментом здания, тазобедренные суставы сустави таз. Позвоночник. Позвоночник це наш стержень. І наскільки прямо, красиво ми по житті йдемо, наскільки прямо і красиво по житті у нас все виходить. На прийомі у остеопата і фахівця реабілітолога Олександра Сторожевського, школяр Кирил. Його батьки хочуть з'ясувати, чи є у їх дитини відхилення саме в темах, про які ми сьогодні говоримо. Ми виключаємо проблему. с головочкой, мы исключаем проблему, которая может быть в грудной клетке. Мы слушаем его спиночку в целом. Здесь все спокойно, все хорошо. Сейчас мы послушаем животик, как у ребенка работает животик. Здесь тоже в целом все нормально. Послушаем как идет ритм в тазовых костях. И вот мы приходим к мнению, что проблема находится у нашего ребенка не сверху, а снизу. Прослушав тазовые кости, прослушав коленочки, мы все-таки приходим к ступням. Мы смотрим, что ребеночек лежит на столе, а у него вот так вот одна ножка лежит, а вторая ножка лежит сюда. Это говорит о том, что здесь мышцы недогружены, а здесь мышцы перегружены. Внутренние ротаторы разворачивают ножку в серединочку. И получается нарушение. А нарушение приводит к чему? что ребенок кокоса посаженное дерево, неправильно посаженное дерево, и получается от ступней потихонечку идет идет вверх, потихонечку приходит к шее, приходит к шее и получается впоследствии сколиоз позвоночника, идет искривление, потому что вестибулярный аппарат нас обязан держать в вертикальном положении. Две крайние точки ступни и головочка. А дерево потихонечку вот так вот извивается, и получается S-образный сколиоз. S-образный сколиоз – это проблема не только позвоночника, это проблема всего организма в целом. Сколиоз досить важко лікується, продолжает розповідати Александр Сторожевский. А враховуючи, что 21-й столетие – это доба гиподинамии, выходит, что идет уже не столько про патологию, сколько про характерную ознаку часу. От недогруженности, от э, минимальных движений. Дети просто-напросто не получают того объема. И потом происходят вот такие вот казусные случаи на уроках физкультуры, что дети даже 50 метров пробежать не могут. А почему? А все начинается со ступней. Все начинается со ступней. Насколько у нас правильно ступни поставлены, насколько у нас ножки стали на землю, так в целом работает и организм. Далее идет властный сеанс коррекции, выявленной у дитини конкретной проблемы. Сейчас мы с Кирюшей сделаем определенную зарядочку, сделаем определенную нагрузочку на мышцы, чтобы ножки его выровнялись и сбалансировались. Мы сейчас поработаем со ступнями, заставим мышцы работать в таком положении, заставим мышцы работать в таком положении. И теперь потихонечку он нас будет делать зарядочку. Обратно поработаем со ступнями. И теперь будем запускать ступни, запускать точки, так сказать, балансировать каналы, чтобы они работали симметрично. Вот, пошли ножки, включились пошла работочка. И вот такая вот работа для ребенка происходит очень приятно, очень комфортно в течение 30-40 минут. И через месяц-полтора ребеночек начинает ходить практически нормально. Так решается проблема с косолапостью. Схожий принцип ликования и когда про С плоскостопием как решается проблема? Мы включаем, запускаем точечки ступни и отрабатываем полностью каждый суставчик пяточно-таранный. И вот так вот постепенно каждую косточку, каждую косточку мы руками вылепливаем нормальный свод стопы. И ребенок практически избавляется от очень многих проблем. Он достаточно комфортно ходит по земле. Он достаточно комфортно себя чувствует. И у него идет успешная, нормальная жизнь. Почему? Потому что от ступни очень много зависит. От ступни зависит весь стержень, весь столб. Не зря в царские времена кадетов заставляли ходить прямо, а девушек в институте благородных девиц тоже смотрели за их осанкой. Вот так вот. Отлично. Конечно, многих таких дисфункций детского организма не возникает, если батьки проявляют элементарную пыльность. Основная ошибка наших родителей. Ребенок еще не умеет разговаривать, скажем так, качественно. Ребенок не умеет читать. Но родители счастливы. Они просто счастливы от своего чада, что ребенок уже схватил мобильный телефон и сел за компьютер, им это насколько выгодно, ребенок их не отвлекает. Понимаете, он просто их не отвлекает. Родители должны заниматься развитием ребенка. Игры подвижные, кубики, конструкторы, книжечки, чтения. Вот эта вот мелкая моторика, вот это вот все меленькое-меленькое, которое дает нервной системе развиваться и делать человека успешным и полноценным в этой жизни.